душе истины, и же везде си, и вся исполняя сокровища благих и жизни подателю. Прииди и вселися в ны, и очистили от всякие скверны, и спаси, Боже, души наша. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши. Имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам несть, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должников нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа недоумеюще, сию ти молитву, яко владыце грешни приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на тяну повагу, не прогневайся на зло, ниже помяни беззаконий наших, но призри и ныне, яко благоутробен, избавенный от враг наших. Ты, бо еси Бог наш, и мы, люди Твои, си дела руку Твоею, и имя Твое призываем. И ныне, и присно, и во веки веков. Милосердные двери отверзи нам, благословенная Богородица, надеющимся на Тя, да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты, бо еси спасение рода христианского. Пречистого образа Твоего поклоняемся, благие просящие прощения прегрешений наших, Христе Боже, волею ублаговолил еси, взойти на крест, да избавивши, я же создал еси от работы вражия, тем же благословенно вопием ти. Радости исполнил еси вся, спаси наш, прошедший спасти.